подготовка или подготовься к славе. Кто помнит, какая тема была нашей 4-й годовщины? 5-й. Мы говорили, подготовься к урожаю. Кто помнит? Была такая тема. Подготовься к урожаю. Это было 3 года, 2 года тому назад. За эти 2 года наша церковь была пробуждению, вернее. Подготовься к пробуждению. Кто помнит? Это 5-я годовщина была или 4-я? 5-я была, да? И тогда мы поговорили, что подготовься к пробуждению. Это не простые слова. Мы не даем тему просто так. Небо говорит, и мы есть радиостанция на земле, чтобы просто передавать волны Божьей. Я говорю, что мы есть передающие, передатчики волны Божьей. Я говорю, мы есть передатчики волны Божьей. Он говорит, и мы озвучиваем его. После именно с этого 5-го годовщина, нас было 5000 в это время. За это время, за 2 года, мы выросли на 10 000 добавки. Это действительно подготовка к пробуждению, и действительно оно настало у нас. И это просто поражает нам, что Бог делает. Но это еще не все. На этот раз Бог мне дал первую проповедь за эту конференцию. Вы знаете, как называется? Подготовься к славе. Мы переходим с пробуждения к уровню, к месту славы. Очень часто мы думаем, что пробуждение это самое высокое движение Божье, которое может быть. Оказывается, у Бога есть еще что-то выше, чем пробуждение. Это когда слава Его приходит. Это когда Бог приходит в натуре. Или когда ты представляешься перед Ним, являешься перед Ним, в Его присутствии, натуральном образе. Так что, имеющие ухо да слушать то, что Дух говорит церкви на этот раз. Это не только для нашей церкви, я сейчас говорю, что это для всех, кто слышит. Если вы можете это уловить духом веры, это будет очень самое для вас. Так что подготовка к славе. Как нам подготовиться к славе? Как нам войти в эту славу? Мое слово к вам сегодня, это то, что Господь собирается использовать нас, чтобы принести славу Его на Украину, а также на всю землю. Но это, конечно, звучит очень громко. Но это факт. Бог собирается использовать нас. Если остальные не верят, то я верю. И я ответственный за эту церковь. Слово веры. Если вы церковь слова веры в Киеве или вообще в филиале, помашите вашей рукой. Это слово для вас. Вам лучше сейчас поверить, чем не поверить. Никуда не денетесь. Бог доверяет нам. И не только нам, всей Украине вообще Бог доверяет это слово. То имеет лучше примет его. Бог хочет, чтобы мы принесли, Он доверяет нам принести Его славу на Украину, чтобы мы стали носителями славы Божьей. Человек, как Иисус носил славы, как ученики носили славы, как апостоли носили славы, Бог хочет поднять такой народ на Украине, который станет в силе и помазании Бога, который станет в помазании Иисуса, который Бог ищет таких людей, кого Он может наполнить самим собой, своим присутствием так сильно, что куда бы они ни пошли, любой город, чтобы город это покорился ему, любую страну, куда бы они ни поехали, чтобы эта страна увидела славу Божию, и чтобы этот народ услышал слово с неба, что слышай, земля, здесь пришла носители Бога, сюда пришли носители Бога. Бог хочет делать нас носителями Его славы. И поэтому я хочу рассмотреть тему, что нам делать, чтобы стать таким инструментом в руках Божьей. Это серьезно. Чтобы мы поняли это. Чтобы мы слышали это слово. Чтобы мы записали, чтобы мы запомнили, и чтобы мы ориентировали свою жизнь в это направление. Чтобы мы хотим стать носителями Божьей славы. Кто из нас здесь хочет стать носителем Божьей славы? Все? Исайя, 6 глава, с 1 стиха по 8.
В год смерти, знаете, в год смерти царя Ози, Бог мне дал эту проповедь, знаете, сколько лет назад? 5 лет тому назад, и он мне не дал проповедовать, он говорит, закрой. 5 лет тому назад, и только сегодня он мне дает проповедовать его. Можете себе такое представить? Мощи. Все. Закрой рот. Время не пришло, просто там написано. В год смерти царя Ози. Не, пускай кто там не прочитает, потому что я хочу берегать мои... У меня еще целую неделю есть. Помогите мне читать с 1 по 8 стихи. В год смерти царя Озии видел я Господа, сидящего на престоле, высоком, превознесенном, и края рис его наполняли весь храм. Вокруг него стояли серафимы. У каждого из них по 6 крыл. 2 закрывали каждое лицо свое, и 2 закрывали ноги свои, и 2 летали. И взывали они друг к другу и говорили: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы Его». И поколебались верхи врата от гласа восклицающих, и дом наполнился курениями. И сказал я: «Горе мне, погиб я, ибо я человек с нечестивыми устами, и живу среди народа, такого же с нечестивыми устами, и глаза мои видели царя, Господа Саваофа». Тогда прилетел ко мне один из серафимов, и в руке у него горящий уголь, который он взял клещами жертвенника, и коснулся уст моих, и сказал: «Вот это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен». И услышал я Господа, говорящего ко мне: «Кого мне послать, и кто пойдет для нас?» И я сказал: «Вот я, пошли меня». Спасибо, брат. Первый стих еще раз говорит. «Год смерти царя Ози видел я Господа, сидящего на престоле, высоком и превознесенном, и края рис его наполняли весь храм». Подчеркните слово «края рис его». Now, это слово «края рис его» кое-что обозначает. Вы понимаете, что я проповедую? Вы? Да. Встаньте. Вы же не понимаете, что я проповедую. Кто вам переводит? Где его перевод? Вот наши переводы, как они работают. Американец сидит, не слышит, о чем проповедует. Где пастор Василий? Где наши наушники? Ну, здесь же есть аппарат, который передает по ушам, как это? Как это называется? Диктофон или что-нибудь. Наушники. Почему не подключать им, чтобы перевели им? Кто-нибудь переведите, пожалуйста. Кто ответственный за переводчиков? Кто их лидер? Хорошо, потом сдадите отсчет потом. Пускай пастор, ты уже опоздала, ты устранена сегодня. Иди сиди, спокойно. Завтра будешь работать. То еще, who else doesn't understand Russian? Russian, and you need a translation. Who else speaks English and you need someone to translate for you? Now, я говорю в первом стихе, чтобы вы подчеркнули, и края рис его наполняли весь храм. Края рис его наполняли весь храм. Now, края рис его, я говорю, подчеркните. Почему? Потому что как раз края рис его, который наполнил. Представляете себе, край рис, это как бы край одежды его. И настолько могущественно это край одежды, что не просто пол наполнил весь храм. Как это понять? Если это всего лишь край рис, край одежды, как это наполнил. Друзья, речь не идет об одежде. Речь идет о его славе. Края рис его, говорится о его славе. Это его слава. Он там сидит, превознесенный, и его слава наполнил весь храм. Представляете, он сам сидит, но что-то наполняет его. Что-то наполняет его, из него выходит. Слава, которая выходит из него, края его, наполнит весь это помещение. Не только места, не просто пол, весь помещение, весь храм. И это то, что видел Исаия.
Он видел славу Божью. И об этом мы хотим проповедовать. Как нам дойти до такого места, что мы увидим Его славу, что мы престанемся перед этой славой, что нам делать, чтобы стать носителями славы Божьей. Края риск Его напомнил. Как туда попал Исаия? Как он мог видеть это? В этом же первом стихе Бог поясняет нам, как это случилось с ним. Первой фразе этого места написано: в год смерти царя Узи я видел Господа, видел я Господа. Почему именно в год смерти царя Узи? Значит, до смерти царя Узи он не мог видеть Господа. Что-то мешало. Это царь Узи, его присутствие, его жизнь и его наличие не позволяли Богу открыться стране. Но представьте себе, что речь не идет об индивидууме просто здесь. Исаия представляет пророков Израиля. Это пророческий голос. Он был пророком. До этого времени Исаия уже написал 5 глав. Это была уже 6-я глава. Кто из вас знает, что... Кто из вас заметил, что первые 5 глав Исаия вам не очень-то интересно и не очень понятно. Но считай 40-й, 43-й, 45-й, 60-й. После этой 6-й главы, то, что он начал писать, вау, какие откровения, какие слова. Он был пророком до того. Но, видите, страну руководил царь. А он тоже представляет, 2 человека представляли страну. Судья или, священник. И это, Исаия, прообраз священника, который представляет страну перед Богом. Но из-за беззакония другого представителя страны перед Богом, который есть царь, глава государства, Узи, священник не мог видеть Господа. То есть тот, кто стоит во главе страны, Узи, пока он не умер, Бог не мог проявиться пророку. Окей. Но сейчас я не говорю об Украине. Что это обозначает для нас? И что, как мы можем это понять? Что пока Узи не умрет. И я хочу вам то же самое сказать. Пока Узи в вашей жизни не умрет, вы не сможете никогда даже мечтать, сниться даже. Вам не снится славы Божьей. Наверное, я потом дам пастору Виталию сказать слово. Свидетельствовать его после. Пока ваша Узия не умрет, вы можете служить Богу, поститься по 40 дней. Кто-то говорит, что нужно, чтобы иметь такое помазание, как у тебя. Я 40 дней уже постился 2 раза. А я говорю, я никогда в жизни еще не постился. Даже 15 дней никогда не постился. Только однажды мы постили 40 дней, но частично я кушал все время. Только мясо не ел. Даже мясо по вечерам кушал. Никогда не отдел, чтобы никто не хвалился. Есть некоторые вещи, друзья, которые должны быть открыты вам. Если Бог скажет, чтобы я постился 40 дней, я возьму пост 40 дней, какая разница. Но не в этом дело. Я говорю, что если не умрет, царь Узи в вашей жизни, постись по 80 дней, сколько хочешь. Стань скелетом, как хочешь, если хочешь. Все равно ты не будешь носителем славы. Поэтому, если первое условие, чтобы войти в славу Божию, это то, что Узия должен умереть в моей жизни, тогда я должен понять, кто такой Узия. И как мне его просто умерщвлять. Как мне просто его убить, просто покушение на него устроить, короче. Убийство, короче. Как мне понять, кто такой Узия? И как мне его убить в моей жизни?
Потому что если нам удастся убить и уничтожить Озию, я вам скажу одно. Мы стоим большой шанс. Мы стоим в пороге того, чтобы войти в славу Божию. И если вы войдете в славу Божию, вам недалеко от того, чтобы уже стать носителем этой славы. Итак, кто такой Озия в нашей жизни? Давайте посмотрим историю жизни этого Озии. Вторая книга Паралипоменон, 26 глава. 16 стиха, брат, помоги мне читать. Но когда он сделал... Давай начнем с 14 стиха. 14 стиха. «И заготовил для них Озия для всех войск щиты и копья, и шлемы, и латы, и луки, и прощенные камни. И сделал он в Иерусалиме искусно придуманные машины». По 21 стих ты прочтешь. «Чтобы они находились в башнях и на углах для метания стрел и больших камней. И пронеслось имя его далеко, потому что он дивно оградил себя и сделался силен. Но когда он сделался силен, возгордилось сердце его на погибель его, и он сделался преступником пред Господом, Богом своим, ибо вошел в храм Господа, Господень, чтобы воскурить фимиам на алтаре кадильном. И пошел за ним Азария, священник, и с ним 80 священников Господних, людей отличных. И воспротивились Озии царю, и сказали ему: не тебе, Озия, кадить Господу, это дело священников, сынов Аароновых, посвященных для кождения. Выйди из святилища, ибо ты поступил без закона, и не будет тебе это в честь у Господа Бога. И разгневался Озия, а в руке у него кадильницы для кождения. И когда разгневался он на священников, проказа явилась на челе его перед лицом священников в доме Господнем у алтаря кадильного. И взглянул на него Азария первосвященник и все священники. И вот у него проказа на челе его. И понуждал его выйти оттуда. Да и сам он спешил удалиться, так как поразил его Господь. И был царь Озия прокажен до дня смерти своей, и жил в отдельном городе, и отлучен был от дома Господнего. И Иоафам, сын его, начальствовал над домом царским и управлял народом земли». Читай 16 стих еще раз. «Но когда он сделался силен, возгордилось сердце его на погибель его, и он сделался преступником пред Господом, Богом своим, ибо вошел в храм Господень, чтобы воскурить фимиам на алтаре кадильном». Спасибо. Когда он сделался силен, он возгордился, так? Когда он сделался силен, он сам занял место Бога в храме. Он занял место священников. Слушайте сюда. Чтобы вы поняли, о чем речь, я должен вам предисловие рассказать. Израиль, это было создано как прообраз Божьего царства на земле. Точно так же, как церковь есть как бы образ, или как, не только не образ, мне не нравится это слово образ, но вообще представитель Божьего царства на земле. Тот же самый Израиль, это как представитель народа Божьего, это народ Божий на земле, это как представитель Бога на земле, с государства Израиль. Бог предусмотрел это. Что это обозначает в первую очередь? Это обозначает, что Израиль должен быть руководимым самим Богом. Это страна под Богом. И вы знаете, Ози понял это в начале, понимал это в начале, поэтому он не сразу был преступником, он не сразу стал гордым. Посмотрите, пожалуйста, 5 стих. Когда он только что стал царем, он понимал, что Израиль, он не я царь должен руководить Израилем. Не я царь должен руководить этой страной. Этой страной должен руководить кто? Сам Бог. И что он делал? Он это понял вначале. И он послушался. 5 стих. И прибегал он к Богу в дни Захари, поучавшего страху Божию. И в те дни, когда он прибегал к Богу, Господу, споспешествовал ему Бог. Когда он понял, в те дни, когда он понимал,
Что Израиль это не мой народ. Это не мой собственность. Не моя собственность. Израиль это не я царь над Израилем. Бог царь над Израилем. Только я представляю его. И я должен править над этим народом Божьими указами. Это Бог правит страною через меня, царя. Бог здесь хозяин. Короче. Бог здесь господин. Я не имею права голоса. Я не имею права делать что-то, что он сказал сделать. Он господин, он мой владыка. И он владыка в храме, он владыка в Израиле, и он владыка в престоле. Когда он это понял, понимал, в 5 стихе, он приходил к пророку Божьему, учился страху Божьему. Что это значит учиться страху Божьему? Это значит, он учился слушаться Богу и жить по указанию Бога. Пастор еврейской церкви здесь, он меня поправит. То есть он, когда он это делал, Бог говорит, молодец, парень, ты понял все хорошо. Пока ты подо мною, пока ты понимаешь, что не ты царь в этом царстве, что это я, и что ты ничего сам не можешь, что ты даже не имеешь права голоса, без меня, что я должен все подсказать тебе, я здесь, господин, ты никто, ты просто сержант какой-то, ты просто менеджер, короче, а я здесь директор. Пока он это понимал, Бог давал ему успех. Бог способствовал ему. Однако, послушайте сюда, Бог способствовал. И когда он уже построил эти машины, города, укрепления, у него так получалось хорошо, что он начал думать, слушай, все так получается. Класс. Он стал сильным в своих глазах, забывая о том, что вся эта крепость только в одном была, вся эта сила в одном только заключалась. В том, что он покорялся господству Бога. Слушайте сюда. Что такое царь Узи? И когда он возгодился, он начал думать о себе, вместо чтобы думать о Боге. О его царстве, вместо чтобы думать о царстве Божьем. О том, что это Бог правит, а он начал подчеркнуть, что я царь, вместо что Бог царь. Он начал подчеркнуть, что я должен править страной, вместо что Бог должен править страной. Он это делал, Бог ничего не говорил. Он дошел до такого, что он пошел даже в храм Божий, святилище Божие, где только священники должны быть. Я же царь, я здесь правлю. Он заменил себя Богом. Он забил про Бога и стал на его месте. Он стал на месте Бога. Он заменил Бога, вместо Бога себе, самим себе, как мы говорим. Заменил собою Бога. Он заменил Бога собой. И он стал Бог царем над страной. Крутой парень. Класс, да? Какой сильный. Он победил все войны. Он построил все оборудования такие. Алло? Для тебя. Пока, помните Исайя, 6 глава, пока царь Узи не умер, священники, никто из них не могли слышать или видеть Бога. Пока царь Узи не умрет в твоей жизни, ты не можешь видеть славу, тем более нести славу. Теперь, что такое слава, царь Узи в твоей жизни, в моей жизни? Слушайте внимательно. Царь Узи в моей жизни и в вашей жизни. Слушайте. Царь Узи есть в жизни каждого из нас. Мы должны бороться против него. Мы должны гнаться за ним каждый день. Мы должны с мечом, с покушением гнаться за ним каждый день. Убивать и забивать его. Царь Узи в нашей жизни, моей жизни, твоей жизни, это мое я. Мой эгоцентризм. Мое желание быть кем-то. Мое желание править своим собственным храмом. Он вошел в храм.
где нельзя водить, где храм Божий, я. То храм Бога, я. То правит этим храмом, ты или Бог. Вот наша беда. Мы все говорим Бог, но это неправда. Если Бог откроет истину вам всем, вы увидите, что не Бог правит вашим храмом. Это ты. Вот твоя Озия. Вы не поняли меня? Твоя Озия – это твое, когда ты сам правишь своей жизнью и судьбою. Когда ты есть сам господин, правителем. Ты не выпускаешь свою жизнь с руки. Но Бог есть классный Бог. Я служу тебе, Господь. Я поклоняюсь тебе, Господь. Ты чудный, ты великий. Я люблю тебя. Но некоторые самые чувствительные решения твоей жизни. Некоторые решающие дела твоей жизни. Решение твоей жизни, то принимает последнее решение. Ты не Бог. Это царь Озия. И пока ты полностью не умрешь и не примешь решение, что Господь, я вообще уже не хочу. Этим храмом, помните Израиль? Это государство, как другие, да? Вроде бы видно, что это король, да? Царь должен господствовать. Но они должны, каждый царь должен внутри себя знать, что это не я здесь Господь. Это не я здесь правда, это не я здесь царь. И Бог есть царь над Израилем. Так же, как мы носим этот храм наш. Но каждый из нас, кто умный, должен знать, что это жизнь, это храм, это не моя жизнь. Это храм, это жизнь, это не моя жизнь. Это храм, это жизнь, это не моя жизнь. Есть царь над этой жизнью. В этой жизни, в этом храме должен быть только один царь. В моем теле, в этой жизни, в этом храме, царь должен быть тот, который искупил эту жизнь. Тот, который выкупил эту жизнь. У меня нет воли, у меня нет желания. Если я устал, или я 2 дня подряд я не мог спать. И каждый раз, когда я молюсь Господу, Господь, дай мне хотя бы час, 2 часа поспать. За последний раз, поэтому я проблема с голосом. Бог мне говорит, но ты же сказал, что ты уже не сам. Я говорю, а чтобы не спать, но плод же видит. Но ты же говоришь, что ты ясно. Если ты очень бессарем, спи себе спокойно. Даже такой. Я не хочу идти на ночной молитве каждый раз. Иногда утомительно или уходить. Я решаю. Не он решает. Я же говорю, что он устал. Если он не должен идти, сидит там, даже и устал или не устал, какой я кто устал? Он устал. Он пускай правит этой жизнью, этим храмом. Он должен править твоим храмом. Ты должен умереть. Я не понимаю, если царь Озия, откройте Исайя 6:1 еще раз. Пока царь Озия не умрет, вы не увидите славу Божию. Пока славу Божию, пока царь Озия не умрет, вы не увидите Господа превознесенного. Он не может быть превознесенный там, где он не царит. Где он не господствует полностью. Вы должны отдать ему каждое последнее решение. Раньше, когда Бог только что меня призвал, я только был полгода верующий. Вы знаете, когда Бог говорит, я должен быть проповедником, одно из моих больших сожалений, вы знаете о чем? Это от 2 вещей. Я говорю, Боже мой, я слышал, что это проповедники, некоторые с ним постятся, по 3 дня не кушают. Я говорю, неужели я тоже дойду до такого, что по 3 дня не буду кушать? Я начал плакать, что мне приходится расстаться иногда. Оказывается, что 3 дня это ерунда. Но я сказал, Господь, я уже все сдаюсь тебе, что хочешь сделать. А потом я слышал, что у некоторых церквей бывают ночные молитвы. До того у меня никогда не было ночной молитвы в жизни. Я говорю, чтобы всю ночь не спать. Господи, неужели если я буду проповедником, я не буду. Короче, я оплакивал свои похороны, наверное, 2 года. Не похоже, да? Поэтому вы должны, дай мне этот журнал.
a missionnaire, vedoși passportul каким я был, 19 лет. Я так думаю, я никогда еще не постился один день того времени. Я всегда постился до 12 или до 3 часов. Я говорю, целый день, чтобы не кушать, не дай Бог, я умру. И знаете, моя фотография, какой я был. Все, я прошу вас, всем вам надо иметь это самое, этот журнал. Это за пожертвование 10 гривен или 6 гривен можно получить. Здесь назад будет. То есть все это есть, вся моя история здесь есть. И чтобы вы могли иметь веру о том, что если это получилось со мной, с вами тем более. Только вы знаете. Короче, если ты еще принимаешь решение, Бог говорит, пости сегодня. Ты говоришь, завтра я пущу. Кто царь в этом храме? Он получается или ты? Если он говорит, не смотри, выключи этот телевизор, помолись. Говорит, ну я закончу только футбол, закончу, а потом я... Кто царь в этом храме? Ты. То есть нужно отдаться ему полностью. Что такое быть царем? Это он полностью владеет ситуацией нашей. Ты должен умереть. Царь для себя говорит, что Господь, я не хочу больше руководить своей жизнью. Я не хочу больше иметь последнее слово. Этот храм, в этом храме, в храме Божьем, кто должен господствовать? Ты. Ози думал наоборот. Он думал, что потому что я царь, он сделал себя царем. Он пошел туда и проказом был покрытым. Многие верующие ходят проказы духовном сегодня. Духовные проказы. Все, как это вы верующие, вы можете быть депрессии. Это невозможно. Это не по Библии. Как это вы верующие, вы можете не быть счастливым. Потому что вы просто называетесь. Потому что вы вошли в храм Божий и представили себя царем. Вместо того, чтобы позволить царю царей, Господу господствующей, быть царем и господином над его храмом. Он искупил этот твой храм, твое тело, драгоценной жизнью своей. Он заслуживает это. Он заплатил жизнь. Он отдал кровь свою, чтобы завоевать этот храм твой, твою жизнь, твое тело. Он имеет полное право обладать и быть царем и господином над твоим телом. Но мы это не понимаем. Мы еще деремся с ним. Не тебе. О, давайте склоним наши головы и скажем, Господь, я каюсь. Господь, я каюсь. Господь, я каюсь. Закройте глаза, ребята. Покайся перед Богом сердце. Скажи, Господь, я, чтобы ты стал, Господь, все, что ты хочешь. Будь царем над этой жизнью. Будь господином над этим храмом. Все, ты руководи. Веди сегодняшнего дня. Все, сокрушаюсь. Я хочу видеть славу твою. А без смерти узы моей жизни я не смогу. Я убиваю эти узы. Я убиваю это я. Это господство в себе. Эгоцентризм. Я убиваю. Самоудовлетворение. Я убиваю этот грех. Помоги мне освободиться от самого себя. Иисус. Исайя 6:1. God смерти царя Озы видел я Господа, сидящего на престоле, высоком и превознесенном, и края риз его наполнили весь храм. Тот хотел бы видеть Господа, сидящим на престоле. Помните, высоком и превознесенным. Если он не может, во-первых, даже быть царем здесь, как он может быть превознесенным во мне? Слушайте меня сюда. Люди, в ком Бог превознесен, в ком Бог превозносит себя, в делах и в служении, проповеди, где Бог славится, Бог любит царить и царствовать, и славиться только в тех мертвых сосудах, которые уже убили Озу в себе, которые позволили ему быть все во всем для них.
Сколько ты позволяешь Богу владеть самим тобой, определяет меру твоего авторитета в духовном мире. Сколько ты можешь даться, ему говоришь, что все, не я умер. Сколько ты можешь уменьшиться, определяет, насколько он может увеличиваться. Вы не поняли? Чтобы он мог воцариться во мне и стать говорить через меня, и стать являться через меня, я должен уменьшаться полностью, чтобы он мог вознесется, превознестись во мне. Высоком, он не может быть высоким тебе, когда ты сам уже большой. Внутри себя. Я же большой. Смотри и подумайте сейчас внутри себя. Перевесите это. Борьба каждый день это у нас есть. Борьбы, кто перемогает, кто побеждает каждый день, каждый раз. Кто больше каждый день. Он или ты все-таки больше ситуации. Видите? По-моему, вы больше. А пока вы больше, он меньше. Он не может превознестись. Он не может быть высоким, великим в вас. Бог может быть великим только в тех, которые уже приняли решение сами стать меньшими, никто не видными, незначными. Те, которые уже говорят, что все, я умру, я умер. Ты теперь, тогда Бог может быть большим в них. Я, Господь, не хочу превознестись, я умер. Тогда Господь может быть превознесен в них. Тогда мы видим, что они помазанники, Бог де ключ. Озия в них умер. Члены церкви Слова Веры, это годовщина 7-й нашей. Бог говорит это нам как условие. Если вы будете войти в эту, если вы хотите войти в эту славу. Каждый год я всегда предупреждаю. Есть члены церкви, которые сегодня отмечают 7-летие с нами, которые в следующем году уже не отметят 8-летие с нами. Они будут блуждаться где-то уходят из церкви, заблуждаются, кто-то не любит, кто-то на кого-то жалуется, кто-то не такой, кто-то... Потому что вы не выдержали экзамен. Это будут такие. Будут такие, которые вообще миру идут, которые начнут что-то говорить, жаловаться, пастор не такой, церковь не такой. Да, вчера все было хорошо. Потому что не выдержали экзамен. Но те, которые войдут в эту славу, это те, которые примут это слово пророческое. И скажут, Господь, я хочу уменьшаться каждым днем. Я хочу каждый день уменьшить мою авторитет, мое я, мою узия, и чтобы ты превозносился надо мной и через мной, и стал большим и являться через меня. И эти увидят эту славу, войдут в эту славу, и Бог будет ходить в них, и действовать могущественно через них. God смерти. В год смерти твоего узия, я обещаю тебе, гарантирую, что ты увидишь Бога внутри себя превознесенным и большим. Кто-нибудь это понимает? Откройте еще одно место Писания со мной. 1 Коринфянам. 1 Коринфянам. 17. Самое большое идолопоклонство, вы знаете какое? Это не имидж, это не кумиры, это не идолы какие-то. Самое большое идолопоклонство это я. Это самое страшное, когда я люблю себя, когда я шут, когда я правлю. Посмотрите здесь, 7 стих. Не будьте также идолопоклонниками, что Бог называет идолопоклонство здесь. Как некоторые из них, как и написано, народ сел есть и пить и встал, чтобы играть. Народ думает только о себе. Встал, съел, играл, когда ты думаешь, вся твоя жизнь вращается только вокруг себя. Это то, что Бог называет идолопоклонство. Вы не будете идолопоклонника, как они. Что же они делали?
ani вокруг себе все свое служение строили. Все свою жизнь строили. Я. Подчеркиваю, я. Подчеркиваю, я. Мне нравится, значит все хорошо. Мне это приятно, значит все приятно. Мне, когда мы служим, мы живем, только когда нам приятно. Не то, что Богу приятно делать, а то, что нам приятно. Это то, что мы считаем как за волю Божью. Мы идолопоклонники. И мы будем в шоке, когда Бог нам скажет, я тебя не знаю, вон от меня. Это ты исцелял людей, делал чудеса, ерунда. В футболе тебе отсюда, короче. С неба. Мы можем стать идолопоклонниками в церкви. Каким образом? Когда мы не Бога угождаем, чтобы искать того, что Его угодит, Ему угодит, чтобы искать того, что Его превозносит, чтобы искать того, что Он ощет, то, что Ему нравится, а мы под собой всегда подстраиваем. О, мне надо спешить на церковь, на самолет, на электричку. Пускай проповедь, уже не успел Бог, значит я успел удраться. То больше, и ты говоришь, что хочешь я Бога. Ты за себя переживаешь, не за Бога. И многие есть такие люди в нашей церкви сегодня, ходят в церковь, поклоняются Богу, но все это ради того, чтобы им было хорошо. Не ради Бога. Бог только как средство. Бог помилует тебя. Бог да помилует тебя. Надо раскаяться от пепела и трепещи. Нам надо не себя искать выгоду прежде всего. Нам надо искать Ему выгоду. Только тогда Он будет искать наши выгоды сам. Тогда Он займется нами. Когда мы начнем заниматься им, то, что ему выгодно, то, что его превознесет, то, что его прославит, то, что утвердит его царство, то, что даст его слово распространиться по земле. Когда мы будем заботиться о нем, чтобы он превозносился, чтобы мы уменьшались, чтобы его царство утвердилось, чтобы мы хотим только делать то, что его прославит. Мы хотим прославить его. О, мы хотим, чтобы он царился. Мы хотим, чтобы люди познали его. Когда мы одержимы Богом, когда мы станем Богом, наркотики, Бога зависимыми, Бога искателями, Бога зависимыми. Когда мы станем такими богодержимыми, богообладаемыми, мы ищем только его интересы, только его сами. Hello! Тогда он говорит, что все остальное даже незаметно вам приложится. И когда все начнет приложиться вам, люди начнут думать, почему он? Он же такой, почему у него все есть? Он же такой гордый. Люди начнут видеть все твои недостатки тогда, но твою тайную жизнь с Богом никто не видит. И они удивляются, почему Бог тебя благословляет. И они не знают, что Бог все видит то, что не видно ни одному человеку. Алло, поставьте его первым. Станьте богоискатель. Примите решение умерщвлить эту узию. Чтобы просто жить для него сначала. Он прославит вас. Он прославит своя победа. Он даст вам больше, чем вы можете мечтать в этой жизни. Если он увидит ваше сердце, что вы хотите только его явить. Мне не нужно было ни квартира, ни машина, ничего. Но мне сейчас приходится больше подарить, чем не надо. Потому что я не искал, я искал его, как бы его прославить. И теперь мне надо слишком много того, что мне дает. Он слишком хорош. Ты не можешь ему служить, ты не можешь его превозносить, ты не можешь искать его интересы, чтобы ты был в проигрыше. Не может быть, он слишком справедлив. Когда твой Озия умрет, ты увидишь, насколько он славный. И ты увидишь еще больше того. Ты увидишь его красоту и славу. Ты увидишь, как рая рис его наполнит твою жизнь. Ты увидишь, что ты можешь стать носителем Бога now. Ты увидишь, как откровение Духа Святого наполнит твой дух. Now ты начинаешь говорить за Богом.
ты начинаешь слушать его голос как никогда. Бог начнет приходить к тебе разговаривать как с другом. Бог начнет являть чудеса и знамения, что тебя, это даже тебя самого начнет поражать. Друзья, стоит платить цену. Стоит убить Ози, чтобы видеть, насколько он славный. И когда Озия умерла в жизнь Исаия, он мог видеть, что, оказывается, Бог такой классный. Оказывается, он может быть превознесен во мне большим. Виталий, подойди сюда, расскажи свою историю нам. Он мне сделал один подарок, который такой интересный. Дай Бог, чтобы все на Украине были таким сердцем. Такое смирение надо было, что вот отсюда, что это я не мог поверить. Но то, что он делал, я знаю, что теперь он получает ответ за то, что он делал. Если он не получает, он не получает ответ. Аллилуйя. Это пастор церкви. Меня зовут Виталий, я пастор церкви здесь, в Киеве. Буквально, может быть, пару месяцев тому назад я как-то молился и, в общем-то, такая достаточно серьезно увидел проблему в своей жизни. Это была такая гордость. Я все время молился, и я не мог понять, почему. Думаю, почему, Господи, Ты благословляешь эту церковь? Почему? Я всегда молился, я говорил, Господи, почему? Но в один момент, когда я молился, вдруг я услышал ответ от Бога. Бог мне сказал, какая тебе разница? Он говорит, я избрал одного, поднимаю его, я царь. Я делаю то, что я хочу. Это было шоком для меня, я, конечно, не мог с этим смириться, но потом я был вынужден сказать, Господи, да будет воля Твоя. И я покаялся перед Богом. Я увидел, это было просто обычная, самая обычная зависть и обида, несогласия с Богом. Это было просто элементарные вещи, которые лежат в украинской душе на поверхности. И я тогда сделал маленькую вещь, я такой купил небольшой подарок. И пришел к Сандею, мы с ним говорили, я попросил прощения, покаялся. То, что Господь вложил в мое сердце, Сандей молился, мы молились вместе. Слава Богу, это то, что я увидел, как Господь призывает меня, и то, что я увидел, что, знаете, Бог есть царь. Аллилуйя. И то, что Он делает. И Он ни у кого не спрашивает совета. Аминь. Аллилуйя. Мы должны понять, что Он царь. Я осмеливаю пророчество тебе, дорогой. Что потому что ты принял решение согласиться с Ним. Что Он царь. И позволяешь, то, что ты делал, Он купил большой подарок. Принес мне, я даже никогда его в моем офисе не видел. Говорю, как это, чем приехали, еще с подарком. Говорю, я принес это, чтобы подарить тебе, потому что эта проблема была у меня. Я сражался с этим, Бог мне показал, теперь я покаялся. Прими этот подарок, просто чтобы я этим самым ты нанес смертельный удар Ози. Поэтому я прошу прощения, что я, вызвал тебя. Просто это будет помогать многим. В вашем городе или в вашей стране. Но, может быть, не из Киева, но, может быть, у кого-то тоже, может быть, такие вещи есть. И ты убил Ози. И поэтому я смело пророчествовать. Когда Озия умирает, что происходит? Слава Божья открывается нам. Я увидел Господа. Ты начинаешь видеть Бога, откровение Божье начнет приходить в твою жизнь, как никогда. И поэтому ты и пришел в эту конференцию, ты бы не приехал сюда, если бы ты не убил этого Ози. Он бы тебя не пустил. Озия бы был твоим царем, не Бог. Но Иисус начнет царствовать и действительно превозноситься. И являть свою славу в тебе.
если мы можем принять это решение, иногда это болезненно. Говоришь, Господь, я умираю, все, я сдаюсь тебе, все, руководись, будь как ты хочешь. Он говорит, что не будьте идолопоклонниками. Что такое идолопоклонники? Человек, который живет для себя. Это идолопоклонник натуральный. Живет для тебя. Народ встал, ел, играл, наслаждался и спал. Для себя, когда он жил. Он говорит, не будьте идолопоклонниками, как они. Что они делали? Для себя делали. Поднимите руки здесь. Не сосай перед Богом. Бог вас видит. Те, которые знают, что в душе. Вообще-то я еще живу для себя. Не стесняйтесь. Склоните ваши головы и скажите ему, Господь, помилуй меня. Я каюсь, Господь. Пускай просто в душе нанесите смертельный удар эти озы. Нанесите смертельный удар эти озы. Нанесите смертельный удар эти озы. Просто скажи Богу, я сокрушаюсь, полностью, навсегда завязаю. Все! Будь царем на самом деле. Я умоляю тебя, будь царем. Стань моим царем. Стань высоким во мне, чтобы я уменьшился. Я хочу поменьше быть, побольше умоляться, чтобы ты стал высоким. Я хочу умоляться, Господь, чтобы ты превознесся во мне в твоей славе. Тебе слава, Господь, именем Иисуса Христа. Аминь. Вернемся туда в Исаия. Подготовка к славе. Алло, второй пункт. Первый пункт – это видеть славу, прийти во славу Божию. Чтобы войти в славу Божию, мое Озия должен умереть. Это первое. Но заметьте себе, что в первой главе, в первой стихе, вернее, Исаия, он вошел в славу, он увидел Господа. Но, слушайте сюда, друзья. Видеть Господа, войти в славу однажды, или даже 10 лет, 20 лет, не значит там остаться. Now, войти, увидеть Господа, войти вместо славы, проще, чем удержаться за него. Я это знаю. Я это знал больше, чем кого-то. Удержаться намного сильнее. Но когда ты найдешь ключи к удержанию, ты будешь парить, как орлы. Парить, как орлы. Вроде бы это тяжело, да? Убить Озы и войти в славу, но это еще легче. Это самое тяжелое, конечно. Но не все могут удержаться там. Многие помазанники Божьи, многие люди, которые сначала когда-то уже ходили в этой славе, были наполнены славой Божьей, не могли удержаться за него. Что нужно, чтобы удержаться в славе и стать носителем всю жизнь этой славы? Второй стих. Исайя 6:2. Вокруг его стояли серафимы, у каждого из них по 6 крыл. Двумя закрывал каждый лицо свое, и двумя закрывал ноги свои, и двумя летал. И взывали они друг другу, и говорили: свят, свят, свят Господь Саваоф. Вся земля полна славы Его. Now, слушайте, друзья. Now. Слушайте сейчас внимательно. 3 вещи, чтобы удержаться и пробивать вместе славы перед Богом. Серафимы, которые он увидел там, скажите мне, пожалуйста, они постоянно находятся в присутствии Бога или нет? Да или нет? Да. Это то, что он сказал. Они пребывают на месте славы. Калабако. Туко кошенте. Исайя только вошел.
Что он делает, чтобы вошел он на мужа сказал, умер, Узия, Сару, он мог войти, поэтому. Но те, которые там живут, что им надо было делать, чтобы там оставаться? В чем дело? В чем вопрос? Что нужно иметь? Что нам нужно владеть? Что нам нужно делать? Чтобы оставаться вместе славы. Чтобы продолжали быть носителями этой славы всю жизнь. Ответ очень простой. Нам нужно делать то, что делают эти серафимы, которые могут в вечности удержаться на месте славы. Один упал оттуда, встретя часть ангелов, упали оттуда, потому что они могли удержаться и делать три вещи, которые эти люди делали. И если мы с вами это будем делать, Бог не это открыл. Мы будем наслаждаться его славой до его второго пришествия. Первое. Вокруг его стояли серафимы, второй стих. У каждого из них по 6 крыл. Нам нужно 6 крыльев, чтобы удержаться. Первое, что это обозначает. Первыми 2 крыльями они закрывали лицо свое. Напишите это. О, как Бог меня обличил в этом посту. Ой, как я рыдал и каялся. Дьявол чушь меня не поймал там. Что это означает? Эти люди, серафимы, были красивыми очень. Очень красивыми. Вы знаете что? Но чтобы люди и ангелы другие не заметили их красоту. И чтобы этим не отвлечь внимание других творений от самого главного царя, от Иисуса, они закрывали свое красивое лицо, чтобы они не были видны, чтобы только он был виден. Напиши это смирение, постоянное смирение. Закрывали лицо, это прообраз смирения. Напишите, они смиряли себя, что не я, Господь, я не хочу быть виден. Не я, Господь, я умоляться, продолжающее смирение, умоление перед Богом, уничижение перед Богом. И вы знаете, что Бог мне сказал на посту, он говорит, Sunday, ты всегда работай над собой, чтобы не быть гордым и гордым. Но ты одно ты допустил. И если ты это допустишь дальше, ты попадешь в проблему гордости. Я говорю, что это? Он говорит, это один из пунктов гордости. Я говорю, что это, Господь? Говорит, когда люди хвалят тебя, ты не закрывай свое лицо, как эти серафимы. Ты говоришь, ну это же они говорят, ну я не принимаю это самое главное. Нет, закрой твое лицо, спрятайся. Когда они говорят, у тебя церковь, тебе надо либо закрыть им рот или убежать, что-нибудь делать, спрятайся. Но ты терпеливо относишься. Это доведет до проблемы. О, как я каюсь. Напиши это первое. Никогда нам не надо, и не надо быть осмотрительным, чтобы никогда не принимать славу за все, что Бог делает в нас, через нас. Мы должны всегда отметаться от всей славы и все перенаправлять их к Нему. Ему все. Чтобы тебя нам не прилепилось ни одна, никакой славы. Перенаправлять все к Нему только, а нам в это время закрывать свое лицо. Нет, я тут не виден, меня тут нет. Господь, собери все. Это тайна, которую узнали вот эти серафимы. Вот почему они не могут оттуда упасть. Но скажи мне, а Люцифер, наоборот. Я. Он, наоборот, принимал даже искал эти славы. Велител. Продолжающееся смирение. И я вам скажу, давайте я вам это скажу. Даже несмотря на то, что Исаия уже туда вошел, да, он уже там. Но когда он увидел славу Божию, он уже увидел эту славу, он уже перед славою. Но когда он там остался достаточно, он понимает, что тем дольше ты перед славой Божией,
тем ниже ты должен пускаться, тем смиреннее ты должен стать. А то, потому что его слава настолько велика, что ты начинаешь понимать твое ничтожество. И посмотрите, это стихи здесь. 6 глава. 5 стих. И сказал я, горе мне, погиб я. Ибо я человек с нечистыми устами, я живу среди народа, и так далее, и так далее. И глаза мои, то я увидел себя как самый недостойный человек. Он упал перед своим лицом, говорит, Господь, кто я такой? Смирен. Он думал, что он кто-то раньше, пророк, да? Я уже видел Господа. Но тем больше он видит эту славу, тем больше он пребывает перед этой славой, тем больше он чувствует себя недостойным. Уничтоженным. Однако в другом месте Бог ему говорит, кто пойдет за нас, кто пойдет представлять нас. Бог потом говорит ему, ты иди представлять нас. И когда он уже представлял Бога в его писании, 6 главе, дальше, он говорит с Богом, с дерзновением, смелостью, как сам Бог. Потому что он представляет Бога. Он смел, как сам Бог бы говорит. Но он сам перед Богом. Вот это где проблема с верующими. Иногда мы хотим быть смиренными везде. Даже когда мы настолько смирены, что мы даже Бога уже не можем представить. Когда мы представляем Его, это не мы являем Его. Он должен являться в силе и во всей красоте. Но когда мы перед Ним, у себя в молитве, в личной комнате, мы должны быть сами уничтоженными людьми. Тем больше с Ним, тем больше смиренный перед Ним. Когда ты перед Его славой, ты начинаешь видеть, что ты никто. Ты смиряешься перед. Кто-то рассказывал историю о Макферсон, как ее зовут? Эми Макферсон. Они говорят, что она тогда же в 30-х годах. Люди нельзя было краситься, делать волос, прическу и так далее. Она делала прическу, красилась, одевалась как моделер. И люди говорили, журналист, верующие, пятидесятники, устроили верующие свои, чтобы исследовали за ней, писали статью. Потом портить ее имидж, что как она может. И неверующие, нанимали, детективов, неверующих журналистов, чтобы писали такие. Представляешь? И один из этих журналистов, который исследовал за нее, однажды он пошел в ее подвал, где она молилась. И там пишет плохие очередь это писать о ней. А потом, когда он увидел, как она молилась там однажды, что Господь, я знал, что я никто, я ничтожная, я самая недостойная в этом мире, но ты меня выбрала, ты меня используй, пожалуйста, я не хочу быть видна там, наполни меня, яви себя. Когда этот журналист потом написал, что когда это увидел, я такого смиренного человека в своей жизни не видел. Этот человек был неверующим, он покаялся и стал одним его помощником потом. Потому что наша проблема в том, что мы привыкли судить людей по-внешнему. Мы не знаем, какие они перед Богом. Но Бог позволил ему видеть, какая она перед ним. Поэтому Бог спас его души, не ее души. Когда вы перед людьми, вы представляете Бога, будьте достойны Богом. Святости, порядочности, силы, власти Его и так далее. Во всем, как Бог есть. Но когда вы перед Ним, вы никто, вы пешка перед Ним. И займите это положение, скажите Ему, Господь. Это как Исаия. Он уже там перед Богом, но тем больше он там, тем больше он осознает свое ничтожество, что он недостоин. Первое, смирение. Больше смирение, больше Бог с Богом ходишь, смирись больше. Это тебя продержит дальше там. Второе. 2 крыльями, то есть 6 крыльев были, да? Мы уже знаем, что они делали с одними крыльями, закрывали свое лицо, чтобы не брать славу. 2 крыльями они закрывали ноги свои. 2 стих там говорит, ноги свои закрывали. Что это обозначает? Помните Иисус, 13 глава Евангелия от Иоанна? О, дьявол так меня хотел достать тоже. Поэтому все нас уже достать. Бог, помни, когда Иисус мел ногу учеников, и Петр говорит, что ты меня весь помой.
А Иисус говорит, нет, но ноги, амете, тот весь чист, правильно? Ноги – это прообраз чистота, святость. Потому что ногами мы ходим, особенно тогда, они ходили сандалами только. То есть пыль много там в Палестине, кто был в Израиле знает. Много пыли бывает. Даже если ты в обуви, все равно пыль доходит до носков. То есть ноги всегда грязные. И они были святыми перед Богом, ангелы Божьи, и все равно, потому что ноги, прообразы грязи и так далее. А эти ноги весь чист, они закрыли ноги, бнуя крыльями. Чтобы никакая грязь, даже бросающиеся намеки грязи, нечистота, чтобы не было допущено перед ним. Второе, то, что вас удержит вместо славы, это святость личной жизни. Ищите святость. Следуйте за святостью. Живите святую. Просто боритесь против греха в своей жизни. Закрывайте свои ноги. Просто объявите войну против страсти, против похоти, против гордости, против, я не знаю, что бывает еще, против самоуверенности, против, что еще бывает людей. Но какие бы воровство, обман, все, что нечисто, боритесь за святость. Просто объявите войну. Просто агрессивно идите против порнографии, против фильмов эти, против все то, что оскверняет. Просто агрессивным образом воюете против греха в своей жизни. Просто объявляйте, с грехом нельзя быть терпеливым, нельзя быть либеральным, он тебя поглотит. Грех тебя поглотит. Я по себе знаю. Поэтому сейчас надо быть агрессивным против греха. Убежать в другую сторону. Если ты будешь объявлять и воевать против греха все время и сохранить свою святость, свои ноги чистыми, друзья, ты можешь не просто остаться нести славы Божьей, вместе перед славой Божьей, ты можешь быть носителем славы людям всю свою жизнь. Третье, что они делали? Чистота, помните? Я это подтвержу вам. Исайя уже вошел туда в Божьем присутствии, но он продолжал сокрушаться и говорил, что я человек, горе мне, я человек с нечистыми устами. Несмотря на то, что Озия уже умерла, да? Его я уже умерла. Но он еще понял, что я еще недостаточно чист. Допустим, многие из нас, мы пришли к Богу, мы больше не курим, мы больше не пьем, мы больше не блудим, но внутри себя мы знаем, что масса еще вещей, которые не угождают Богу. Бог-то это знает. Если ты хочешь дальше носить славы Божьей, надо с этими мелкими, невидными вещами. То, что все думают, что ты классный, ты совершенный. Но ты-то и Бог знает, что что-то еще там остается. Не видно, но ты такой святой. Но ты сам борись против этими мелкими вещами. Объяви войну. Уничтожь эти вещи. Это то, что Исайя понял. Третье, что они делали с двумя крыльями. Двумя крыльями, знаете, что они еще делали? Они летали. Это прообраз хвалы, славы, хвала, слава. И они кричали: свят, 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 Господь Саваоф, ясно. Они славили все время. Они смирили, они закрывали себя от смирения, они закрывали себя от нечистоты, святости, и они прославляли. Алло, если вы найдете настоящего поклонника и прославляющего в душе и в сердце, не просто в сердце, чтобы петь, а дома у себя в душе, он никогда не будет жаловаться. Человек поклонник не жалуется никогда в жизни. Спаситель и спасение от жалобы и ропота против других, против себя, против Бога. Знаете, Спаситель единственный. Прославлять Господа, славить Его. Примите решение в жизни, начинать прославлять, благодарить за все. Получается, не получается, потому что жизнь это многого будет не получаться. Много будет не так, как вы хотите. И дьявол будет, это то, что он будет использовать больше, чтобы вас выбить из строя. Расстраивать вас. Но если вы примете решение навсегда, я никогда не буду расстраиваться. Я буду за все благодарить. Не случайно написано за все благодарить.
Тогда вы поставите дьявола подальше от себя. Но если вы это не делаете, если вы одни из тех людей, которые не довольны ни на пастора, ни на помощников, ни на лидеров, вы не довольны на лидеров, вы не довольны на помощников, вы не довольны на, я не знаю, 12, у кого-то что-то всегда не то. Вы сыновья погибели, я вам это докажу. Каждый роптающий человек, на себе, на Бога, на соседей, в церкви, он человек погибел. Я вам это докажу по Библии. Откройте 1 Коринфянам 10:10. 10:10. Поэтому я не жалуюсь на судьбу никогда в жизни. Я это уже победил, слава Богу, он мне помог. Все. Я лучше буду говорить, хорошо. Я могу что-то говорить, хорошо. Хорошо, все. Буду смиряться на это. Посмотрите, 10:10. Не ропщите, как некоторые из них роптали и погибли от истребления. Что я сказал? Каждый, кто ропщит, кто жалуется, кто любит жаловаться, он человек погибели. Видите? Люди истребления были. Только по какой причине? Роптали. Какой тут грех? Вот какой грех. Вот какой грех. Ты не можешь нести славы Божьей долго. Вообще Бог не может терпеть. Он не может тебе доверить вообще его славу. Если ты человек, который ропщит все время. Две вещи. Чтобы войти в славу Божию, что нужно иметь? Озия убить. Убить Озию в своей жизни, царя Озии, и чтобы он стал царем. Чтобы удержаться в этой славе, что нужно иметь? Откройте обратно Исаия это. Чтобы удержаться, оставаться, носить эту славу дальше, что нужно иметь? Первое, это что? Смирение. Второе? Святость. Третье? Хвала. И тогда только вы можете стать представителем Бога на земле. Начинать действовать, как сам Бог действует. Откуда я это знаю? Потому что после всего этого после того, как всего этого случилось с Исаией, посмотрите, что случилось, 7-8 стих. И коснулся уст моих, и сказал, вот это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен. И услышал я голос Господа, говорящего, кого мне послать, и кто пойдет за нас? И я сказал, вот я, пошли меня. Бог спрашивает, Бог катастрофически нуждается в том, кто пойдет за него. Скажи кого-то, Бог катастрофически нуждается в том, кто пойдет за него, кто его будет представлять. У Бога дефицит, скажи. Пойдешь ли ты за него? Братья и сестры, вы не поняли этот вопрос? Кто пойдет за нас? Слушайте сюда. Или как там написано? Кто пойдет? Кто пойдет для нас? Да. Слушайте сюда. Кто пойдет для нас? Вы слушаете меня? Что это обозначает? Кто пойдет для нас? Это обозначает так. Слушайте внимательно. Вы думаете, что вы знаете? Это обозначает. Кто пойдет, чтобы представить нас? Чтобы быть такой, как мы есть. Кто пойдет явить нас такой, как мы на самом деле есть? Бог ищет людей, и Он хочет наполнить эту планету, чтобы с людьми, которые пойдут с Его славу. Его слава — это Его суд, это Его, кто Он есть, это Его настоящее, это Его присутствие, это Его Он. Его слава, Он хочет наполнить людьми Его славой, чтобы они носили и явили Его характер над страной, над миром в обществе, чтобы явили Его чудеса, Его мощь, Его силу, Его святость.
его авторитет, его слово, его господство, которые бы говорили как сам Бог. Вот почему, когда они увидели учеников, они сказали, эти неграмотные люди, откуда они появились? Не надо нам спросить. Они бились Иисусом. Потому что характер Иисуса, суть Иисуса была проявлена, демонстрирована явлена в них через них. В общем деле. И это было то, чем были ученые пророки в Ветхом Завете. Дух Божий приходил на них, Самуил, Моисей и так далее. И они действовали как Бог, от имени Бога. Они явили Бога, представляли Бога. Вот что такое христианство. Иисус наполняет нас, чтобы являть свою жизнь в нас. И слушайте, братья и сестры, почему я считаю это проповедь? Бог задает вопрос. Научи сегодня, проповедуй и скажи, что время моей славы пришло на Украине и по всему миру. Слушайте внимательно. Это есть та слава, которая поприветствует Иисуса Христа и его второе пришествие. И Бог ищет людей, кого Он наполнит так сильно, кто заплатит цену, чтобы Он мог и так сильно наполнить, чтобы собирать последний урожай. Вот почему этот журнал так важно. Собираем последний урожай. Ты будешь не таким человеком, который Бог доверит свою славу последнего времени. Который скажет, нет узы, я не буду Господом. Я уже все, устал быть Богом. Пускай Бог станет Богом в этом храме. Все, это не моя жизнь, это его жизнь. Я больше не хочу никакую славу, вообще ничего больше не хочу. Смирение хочу жить. Господь, все, я буду бороться против всякого греха и за святость. Это не придет за один день, но решение делается один день. Прими решение и начни шаг за шагом усовершенствоваться в Боге. Понимаете меня? О, Боже мой. Время Божьей славы пришло на Украину. Я сказал в начале проповеди, 2 года тому назад, я сказал, Бог мне дал тему, подготовьте, пробуждению, приготовьте пробуждению, и мы это видели. Бог теперь говорит другое, приготовьте славе. Кто-то это увидит, но кто-то останется за бортом. Где ты будешь? Преклони свои колени перед Богом и скажи ему, я не хочу за бортом остаться. Я хочу двигаться в этой славе. Хочу быть носителем твоей славы. Сокрушайся перед ним. Отдайся все ему. Отдайся все ему. Отдайся все ему. Отдайся все ему. Скажи ему все. Возьми мою волю, желание, всего себя меня. Всего меня. Полностью. Все. Все полностью. Я больше не хочу. Ничего вообще, ничего. Пускай я умрет полностью. Больше ничего не хочу. Я хочу только жить для тебя. Только жить для тебя. Только для тебя жить. Сокрушайся! Я не хочу в этой славе. И украинцев Бог будет использовать. По всему миру, чтобы нести эту славу. Но кто достоин будет нести его? Китай, в арабские страны. Последний урожай это мы. Мы будем одними из людей, которые будут ключевыми людьми. Последний урожай. Кто будет подготовиться? Кто будет готов к этому времени? Кто из нас будет готов? Кто отдастся полностью до такой степени, чтобы быть готов? Кого Бог найдет из нас? Или мы все останемся заброшены? Или мы все останемся заброшены? Не дай Бог. О, не дай Бог. О, скажи ему все. Возьми меня, всего меня. Всего меня, не моя воля, твоя, а твоя, Господь. Не мое желание, а твое. Наполни меня. Используй. Сдаюсь перед тобою. И для тебя. Полностью во всем. Для славы твоей. Я не хочу искать своей славы больше. Жить для тебя. Прославить тебя. Ты будь царем над этим храмом. Быть царем над этим храмом. Быть царем над этим храмом.
Поговори лично о своей жизни, судьбе с Богом. Лично просто все. И поговори с Ним. Многие из вас должны покаяться, потому что вы боролись с Богом, даже в системе 12. Вы даже не были верны в этом. Вы даже не могли быть и позволить Иисусу быть царем, даже в системе 12. Скажи ему: Господь, все, каюсь. Я сделаю все, что ты скажешь. Я прошу благодать. Вы знаете, только благодатью Его мы можем это все делать. Скажите ему: я сам не могу, Господь. Я осознаю своей немощности. Я осознаю своей несостоятельности. Я 100 раз уже обещал, 1000 раз уже подводил. Но я прошу, дай мне благодать, дай мне благодать, дай мне благодать. Скажи ему: я буду носителем славы Твоей. Я хочу готовиться, быть готовым нести эту славу во всю страну. Куда бы меня не пошлешь, куда скажешь, что ты скажешь, буду носителем этой славы. Прямо сейчас некоторые люди получают исцеление, потому что вы делаете решение умереть для себя. Проблемы в семье у некоторых людей начинают решаться, потому что вы делаете решение полностью жить для Него. Только тогда мы пригодимся Ему. Только тогда Он может быть великим в нас и через нас, и быть превознесенным в нашей жизни. Когда мы сдадимся, умрем, присядьте, пожалуйста. Я чувствую, что у кого-то есть что-то сказать. Я не знаю, у кого и что. Но если вы чувствуете, что Бог действительно что-то ложит вам на сердце,